Всем привет, а это очередной кастом для подписчика на новой базе GMK87. Установим тихие линейные свитчи Akka Fairy Silent и закроем их красивыми кейкапами в японском стиле. Получится максимально тихий и красивый кастом, а вы на канале Домашний обзор. И мы начинаем. Совсем недавно Zowie выпустили новую линейку баз. Это GMK67S, GMK81 и GMK87. Из визуальных изменений у них у всех появился LCD-дисплей, но в GMK67S и в GMK81 он занял место регулятора громкости, что в принципе не очень хорошо, но в GMK87 все осталось на месте. Чуть-чуть улучшилась упаковка, теперь поверх базы кладут лист вспененного полиэтилена. Теперь вероятность получить сломанные хаузинги стабилизаторов из коробки минимальна. Стекло дисплея закрыто защитной пленкой, что уменьшает риск его повреждения при транспортировке. В целом база получилась внешне очень хорошей. Она повторяет GMK67 прошлого поколения, при этом все осталось в принципе тем же самым. Но если раньше у них в линейке была только 65% база, то теперь появилась 75% и 80% база. И это довольно конкурентный продукт на самом деле. И это я еще не сказал, что данные базы имеют возможность подключения к QIA и настройки через нее. И в этом случае получается найти TKL с 3 видами подключения и еще подключением к QIA за цену GMK87 просто нереально. Поэтому она, я думаю, станет народной базой, как та же GMK67. По поводу GMK81 у меня есть некоторые сомнения, так как цена баз одинаковая, что 87, что 81, а получить TKL вместо 75%, я думаю, приятнее за ту же цену. И если 81 база не подешевеет, она рискует стать аутсайдером. И это не касается GMK67, как ни странно, так как те, кто берут 65%, не нуждаются ни в 75, ни в 80 тем более, и наоборот. Но давайте вернемся к нашей базе. Комплектация здесь стандартная: база, инструкция, кабель и пуллер. Ничего не меняется. Кабель идет цвет корпуса: белому белый, черному черный. И давайте переходить к разбору данной базы. Революция не случилась. База все так же на защелках. Только открыть ее теперь намного сложнее, чем это было с прошлым поколением GMK67. Защелки стали жестче, есть риск их сломать, поэтому открывать надо максимально аккуратно. Для этого я использую медиатор. И как только поддалась первая защелка, мы открываем все остальные по кругу. Но важно не сломать ту первую защелку, которую вы попытаетесь открыть. Желательно открыть сначала верх, а потом уже переходить к нижней части. Бока лучше не трогать, так как здесь бока открываются после того, как вы открыли верхнюю часть. Дальше остаются только нижние защелки, поэтому следите за защелками и открывайте базу максимально аккуратно. На первый взгляд все очень хорошо. Хотя здесь я уже вижу небольшие недочеты, и о них я расскажу позже. По шумке здесь стандартно: один лист поролона и силиконовая вставка под ним. Разъемы сидят очень крепко, поэтому аккуратно вынимайте все шлейфы и не порежьте их об ход свап-сокета. А теперь давайте взглянем на плату. Во-первых, что сразу бросается в глаза: ход свап-сокета не от Keil. Я думаю, это в первую очередь обусловлено дешевизной данной базы. Скорее всего, данные ход свап-сокеты являются аналогом Keil и ничем не хуже их по характеристикам и долговечности. Второе отличие — это наличие флекс-катов на плейте. Вот этого я действительно не ожидал. Флексит данная плата с плейтом очень хорошо, и это является несомненным плюсом. Конечно, здесь есть и минусы, так как вставлять свитчи, когда плата с плейтом вставлена в базу, довольно опасно. А теперь перейдем к силиконовой вставке, которая есть внутри корпуса. Удалять ее, конечно, нежелательно, так как она задает направление платы, и из-за большого флекса возможно повредить плату без этой вставки. Поэтому шумоизоляцию я буду прокладывать вокруг вставки, кроме нижней части корпуса, так как там хватит родной шумоизоляции. Поэтому устанавливаем силиконовую вставку назад и начинаем нарезать шумоизоляцию и прокладывать ее. Какую шумоизоляцию прокладывать? Я буду прокладывать такой же поролон небольшой высоты. Можно взять виброматериал, можно взять звукопоглощающий материал, но большого смысла в этом нет, так как родной шумоизоляции из поролона и небольших поролоновых вставок вокруг силиконовой вставки будет вполне достаточно. И в итоге мы получаем такую шумоизоляцию, поверх которой мы положим родную. Можно было бы, конечно, убрать силиконовую вставку, положить автомобильную шумоизоляцию слоями, чтобы соблюсти высоту данной силиконовой вставки, но большого смысла в этом нет. Так мы просто утяжелим корпус. А теперь переходим к обзору платы с плейтом. Да-да, к обзору, а не к разбору.
так как дисплей закреплен на плейте. Довольно странное решение. Чтобы разобрать плату с плейтом, нам нужно демонтировать дисплей, а также на плате присутствует небольшая пленка, которую многие демонтируют, и в принципе это правильное решение, но чтобы не разбирать, мы можем посмотреть, что происходит с пленкой, когда вы вставляете свич. С ней происходит ровно ничего, она просто растягивается и оказывает давление на свич с обратной стороны. И чтобы сделать все правильно, нам нужно либо демонтировать пленку, а для того, чтобы демонтировать пленку, нам нужно демонтировать плейт с дисплеем, естественно, либо взять просто пинцет и пробить данную пленку. И я объясню, почему данное решение имеет место быть, и оно довольно разумное. Во-первых, у вас не будет давления на свич с обратной стороны той же пленкой. С другой стороны, у вас остается защита платы той же пленкой. И получается, вы убиваете двух зайцев. Вы оставляете защиту платы от повреждений, и при этом у вас хорошо сидят свитчи. Я сейчас пробью одно отверстие, посажу свитч, и обратите внимание, с каким усилием он будет вытаскиваться назад. Да-да, именно за счет того, что пленка не оказывает на него давления. И вы защитите себя от выскакивания свитчей с плейта, так как флекс здесь довольно хороший, и при изгибе плейта свитч может просто выскочить, и многим свитчам не нужно большие усилия, чтобы вылететь с посадочного места, причем даже с нормальными кейкапами, когда для китайцев это в принципе норма. И если до того, как я пробил пленку, у меня свитчи доставались вместе с дорогими кейкапами, то после они оставались на месте. И так как нет смысла демонтировать плату с плейтом, давайте сразу достанем стабилизатора. Стабилизаторы вынимаются легким нажатием на язычок, и после того, как вы его демонтировали, вам нужно будет на пробеле заправить немного шумоизоляцию назад. Я делаю это обратной стороной пинцета. Здесь стандартно 2 слоя шумоизоляции, и заправлять надо будет только на пробеле. Остальные стабилизаторы достаются без всяких проблем. Теперь мы видим, что пленка находится ровно под стабилизаторами. И я буду туда клеить эво-стикеры. Во-первых, чтобы убрать звук стука стема стабилизатора, а плату, в нашем случае закрытую пленкой, и чтобы исключить хлюпанье стабилизаторов. Так как стабилизаторы будут смазаны, смазка приклеится к пленке, и на обстройке она будет хлюпать. И можно использовать в принципе все что угодно. Можно использовать обычный лейкопластырь, можно использовать такие же эво-стикеры, как у меня. Мне туда нравится клеить эво-стикеры по одной простой причине. Они мягкие и хорошо гасят стук. Можно наклеить несколько слоев лейкопластыря, и эффект будет точно такой же. Либо один слой толстого лейкопластыря, и эффект будет ровно такой же, как от моих эво-стикеров. Итак, стикер наклеен, давайте перейдем к разбору стабилизаторов. Стабилизаторы немного смазаны с завода. Смазка здесь довольно сомнительная, так как смазана только скоба, а нам нужно смазывать все стемы и хаузинги стабилизаторов. Поэтому я стираю родную смазку, разбираю полностью стемы и хаузинги и начинаю их чистить, при этом попутно обезжиривая спиртом. Так как я буду делать Holy Mod, и хорошая адгезия лейкопластыря внутри стема мне очень важна. Итак, перейдем к самому Holy Mod. Я показываю это практически в каждом видео и не устану показывать снова и снова, так как это одна из самых важных деталей тихой клавиатуры. Я нарезаю лейкопластырь небольшими полосочками, чтобы они заходили внутрь стема, беру пинцет и просовываю лейкопластырь внутрь стема. Далее я приклеиваю лейкопластырь прямо на границе стема, чтобы он не упирал наружу, иначе стем будет залипать внутри хаузинга. А с другой стороны я обрежу излишки и зафиксирую внутри стема. И так нужно сделать с каждым стемом, так как эти нехитрые манипуляции позволят вам снизить уровень шума и дребезга до нуля, причем на любых стабилизаторах. Ну, конечно, кроме самых-самых дешевых, им уже ничего не поможет. Здесь стабилизаторы адекватные, их можно модить. И я не говорю о том, что любые стабилизаторы требуют Holy мода, на тихой клавиатуре, естественно, так как на кремовых свитчах вы, возможно, дребезга и не услышите. А на Silent свитчах вы будете слышать каждый шорох. Возможно, только стоебисы не будут требовать Holy мода, так как там очень хорошая подгонка деталей и выдержаны все допуски. Но если мы возьмем те же Gateron Inc., те же TX, All-Up, либо Duroc V2, там без Holy мода вообще не обойтись. У меня у самого стоят Duroc V2, и они требовали Holy мода, наверное, сразу. Я не стал его делать в видео, и все сказали, что стабы гремят, причем это было на линейных свитчах. После этого я сделал Holy Mod, и наступила тишина. Стабы начали отрабатывать идеально. И если кто-то скажет, что стабы недорогие, то возьмем те же Gateron Inc., которые я использовал в недавнем кастоме, и там тоже требовался Holy Mod. Итак, мы сделали Holy Mod всех стемов, теперь пришло время смазывать стабилизаторы и собирать их. Смазывать стемы и хаусинг я буду MSG 111, а скоба Permatex 81150. Начнем с хаузингов.
Берем немного смазки на кисточку и начинаем смазывать весь хаузинг по периметру, не пропуская ни миллиметра. Главное не оставлять излишков смазки внутри. Если увидите излишек смазки, заберите его кисточку и нанесите в то место, где ее не хватает. Если не хватает смазки, чуть-чуть добавьте. Уделите внимание направляющим стемов, так как именно по ним он будет ходить, и они должны быть смазаны. Избыточное количество смазки наносить не стоит, так как стабилизаторы будут залипать. Но учитывая открытую конструкцию, они естественно разработаются. И после того, как мы смазали один хаузинг, смазываем все остальные. После этого переходим к смазке стемов. Берем стем держателем для стемов, той же смазкой MSG-111 смазываем стем ровным тонким слоем. Стемы стабилизаторов я начинаю смазывать с широких граней, вы можете начать с узких, без разницы, главное, чтобы они были все смазаны. После этого мы можем уже предсобрать один хаузинг со стемом. Просто устанавливаем стем в хаузинг и оставляем. И то же самое проделываем с оставшимися. Смазываем стемы, устанавливаем в хаузинге. И по итогу у нас будет предсобранные стемы с хаузингами, и нам просто останется смазать скобы и установить их. Итак, все стемы с хаузингами смазаны и собраны. Теперь нужно смазать скобы перед их установкой. Я использую смазку Permatex 81150 с таким удобным носиком, просто опускаю скобу в носик и смазываю толстым слоем. Проделываю это с каждой скобой. После того, как мы полностью смазали скобу, мы можем собрать стабилизатор. Берем хаузинг со стемом и устанавливаем скобу в посадочное место стема. Из-за того, что у нас был сделан Holy Mod, скоба может пойти туго, поэтому прикладываем небольшое усилие. И после того, как мы собрали стабилизатор, проверяем его на работоспособность, так как собрать стабилизатор неправильно тоже возможно. И если все работает хорошо, то приступаем к сборке оставшихся стабилизаторов. По такому же принципу смазываем скобы и устанавливаем хаузинги со стемами, после этого проверяем. А теперь нам нужно сделать Bend Aid Mod, так как стабилизаторы немного люфтят на плейте. Здесь мне нужен очень тонкий слой, поэтому я буду использовать лейкопластырь. Если бы люфт был очень большим, то я бы использовал эво-стикеры, так как они толще лейкопластыря раза в 3. Просто наклеиваем лейкопластырь или эво-стикер в то место, где у вас люфтит стабилизатор. И это очень важно, так как если люфт стабилизатора будет причиной шума стабилизаторов, то найти вам будет его очень сложно, ведь вы уже сделали Holy Mod и ни о чем не подозреваете. И когда Bend Aid Mod готов, мы можем установить стабилизаторы в их посадочные места. И устанавливаются они прекрасно даже без демонтажа плейта. Поэтому, если вам нужно будет обслужить стабилизаторы, то просто вынимаете свитч, достаете стабилизаторы, обслуживаете их и устанавливаете назад. Ничего сложного в этом нет. После того, как мы установили все стабилизаторы, нам нужно сделать тейп-мод. Для тейп-мода обычно используют малярный скотч, но там клеевой слой имеет свойство полимеризоваться. Поэтому я использую для этих целей изоленту. Здесь клеевой слой с хорошей адгезией, и он не полимеризуется со временем, и поэтому его можно будет демонтировать без всяких проблем. Цель тейп-мода сделать звучание более плотным, поэтому проклеиваем всю плату по периметру, вырезая отверстия под разъемы, и тейп-мод готов. После этого мы можем установить плату с плейтом в корпус, посмотреть, все ли нормально сидит, и собрать базу в обратной последовательности. А после этого нам нужно будет только смазать свитчи и установить кейкапы. И мы переходим к смазке свитчей. Это Akko Fairy Silent, одни из самых тихих свитчей в мире, как они сами заявляют. Но мне кажется, они себя переоценивают, так как те же Autemu Silent тоже довольно тихие. Я не заметил большой разницы между тактильными Akko Penguin и тактильными Autemu Silent Lemon. А Akko Fairy — это полный аналог Autemu Silent Peach. И я не думаю, что они будут сильно тише Autemu Silent Peach, потому что Autemu Silent Peach и так очень тихие. Но при первом взгляде я не скажу, что они громче, чем те же Autemu. Мне кажется, по громкости они одинаково тихие. Но если сравнивать, какие из них качественнее, то определенно Akko. Разбираются они очень легко. Как я уже говорил, это полный аналог Autemu Silent Peach. И строение стема у них одинаковое, с силиконовыми демпферами. Сила нажатия пружины 50 грамм, что еще является легкой. Сам хаузинг выполнен качественно, даже есть немного смазки. В принципе, как и во всех Akko свитчах, но чтобы пользоваться долго, их нужно обязательно смазывать вручную. Для хаузингов берем немного смазки на кисточку и смазываем все внутри. Особое внимание уделяем направляющим стема. Смазываем ровным тонким слоем, не допуская избытка смазки, так как свитч имеет закрытую конструкцию и при большом количестве смазки он просто начнет хлюпать. После того, как вы смазали хаузинги, переходим к стемам. Я использую держатель для стемов, но можно держать и пальцами, что не очень удобно. Для смазки стемов берем такое же небольшое количество смазки на кисточку и смазываем сначала боковые грани, где есть силиконовые демпферы, а потом уже оставшиеся грани.
Так как мы уже смазали хаузинги, здесь тоже не нужно переусердствовать, но при этом смазывать нужно тщательно, чтобы каждый кусочек стема был смазан. И после того, как вы смазали стем, оставляете его и смазываете пружину. На самом деле лучше сначала смазать хаузинги, потом пружины, а потом уже стемы. Пружины я буду смазывать методом backlubing. Беру обычный zip-пакетик, складываю до все пружины и капаю немного масла Krytex 105G0. После этого тщательно перемешиваю, чтобы каждая пружина была смазана. Можно, конечно, смазывать каждую пружину по отдельности, но такой метод смазки экономит немного времени. После того, как вы смазали все пружины, достаем их по одной, попутно распутывая, так как они запутываются, и устанавливаем смазанные хаузинги. Я покажу вам на примере одного свитча, а потом уже смажу все остальные. Устанавливаем стем на пружину, потом берем немного смазки на кисточку и смазываем направляющий топ хаузинга. Эту операцию, конечно, можно исключить, но я считаю, что все-таки топ хаузинги нужно немного смазать. Да и смазываю я только направляющие исключительно тонким слоем смазки. И после этого мы собираем свитчи и проверяем их на отсутствие лишних звуков. Все остальные свитчи были смазаны за кадром, чтобы не растягивать таймлайн. И когда все готово, нам нужно их установить. Устанавливать свитчи нужно аккуратно. Во-первых, чтобы не погнуть ножки. Поэтому убеждаемся, что свитч сидит в сокете и надавливаем на него резким движением. Потом проверяем, что он защелкнулся в плейте. Так как плейт имеет хороший флекс, свитчи будут защелкиваться тяжело, поэтому иногда нужно его даже придерживать. И не переусердствуйте с усилием, когда вы устанавливаете свитч, так как опять же из-за того же флекса вы можете повредить плату, что крайне нежелательно, поэтому устанавливаем аккуратно и точно. И после того, как вы установите все свитчи, можно переходить к установке кейкапов. Кейкапы выбирал подписчик. Это очень красивые кейкапы черри профиля с изображением цветущей сакуры, так сказать, в японском стиле. И смотреться действительно они будут круто. Всем, кому я показывал готовую клавиатуру, просто удивлялись, насколько же она красивая. И даже при отправке с деком меня просили показать, что я отправляю, и когда увидели данную клавиатуру, были просто в шоке. И также сказали, что она очень красивая. Значит, так и есть. Я, если честно, сам увидел первый раз данный сет кейкапов, подумал, может купить такой же, но учитывая, что я буду собирать 40% клавиатуру, мне нужен немножечко другой сет, и я уже его купил, он в пути. Но вернемся к данному кастому. Сейчас я сниму защитную пленочку, и мы посмотрим, что может данный дисплей. При включении нас встречает приятная анимация с логотипом Zoya. Так как я эту клавиатуру уже подключал к ПК, время у меня стоит актуальное. Помимо даты и времени на дисплее отображается уровень заряда батареи и тип подключения. Также дисплей способен отображать анимацию. С сочетанием клавиш FN плюс Enter вы можете спокойно переключиться между двумя стандартными анимациями. Машинка и медведь с пальцем вверх. Довольно прикольно. И есть ПО, которое позволит вам поставить свою анимацию. А что у нас с подсветкой, спросите вы? Клавиатура включена, но подсветка не работает. Это все потому, что вы не подключены ни к какому устройству. Если подключиться к устройству, заработает подсветка. Я сейчас переключусь в режим Bluetooth и попробую подключиться к телефону. И после успешного подключения подсветка должна заработать. И там уже будет вопрос, как ее выключить. Так как если вы будете просто уменьшать яркость с сочетанием клавиш FN вниз, вы уменьшите яркость до нуля, подсветка выключится, а вот светодиод справа продолжит работать. И это может действительно раздражать. И вот мы подключились по Bluetooth к телефону, и подсветка действительно заработала. Уменьшается яркость, светодиод продолжает работать. И чтобы выключить его тоже, вам нужно выключить всю подсветку с сочетанием клавиши FN плюс Backspace, и включается она точно так же. А сейчас давайте отключимся от телефона и перейдем к ПК, так как нам нужно подключиться к VIA. Здесь же заявлена поддержка VIA. Я буду делать это через сайт, заходим в настройки, активируем вкладку дизайна, если она у вас деактивирована. После этого заходим во вкладку дизайн и загружаем файл дизайна. Его можно скачать или спросить у продавца, они их высылают. Открываем данный файл, и у нас появляется раскладка Zoya GMK87. Теперь мы можем перейти в конфигурацию, авторизовать устройство, подключиться, и появится наша клавиатура, которую мы можем кастомизировать как хотим. Но мне нужно проверить работоспособность. Активируем Test Matrix и видим нашу раскладку, которую мы можем проверить нажатием клавиш на клавиатуре. Я нажимаю абсолютно на все клавиши, если какие-то не сработают, будем разбираться. Но они работают все без исключения, значит клавиатура работает. После этого можете перейти в конфигурацию и настроить клавиатуру на ваш вкус. Пункт 2. Это анимация.
Как загрузить свою? Есть специальный пол, где вы можете нарисовать анимацию, добавить новые кадры, сделать анимацию из сотни кадров. Либо просто загрузить готовую гифку, что намного проще, чем рисовать анимацию, если вы не художник. Я сделал гифку в интернете из 3 изображений с моим логотипом, названием и логотипом с названием. У меня подгрузилось 3 фрейма, которые будут меняться с интервалом 100 миллисекунд. И я могу либо добавить еще один фрейм, либо удалить какой-нибудь фрейм и загрузить эту анимацию в клавиатуру. Можно добавить максимум 2 своих анимации. И этот конструктор довольно удобный. Можно загрузить картинку, можно загрузить анимацию, можно самому нарисовать картинку, а можно самому нарисовать анимацию, либо сделать ее из нескольких картинок. И давайте подведем итоги. Новые базы оказались очень интересными. Они, скорее всего, станут тоже народными, как та же GMK67. А как звучит эта база, вы услышите в тайпинге. Поэтому делайте правильный выбор. С вами был Домашний обзор. Пока.